Возите ребенка к морю, и вы забудете о всех болячках. Сколько раз я слышала эту фразу от врачей, да даже и просто от советчиков. Ну, недолго думая, я так и сделала. Переехала в Сочи и начала все с нуля. Но только это ни хрена не работает. Также здесь болеют и дети, и взрослые, и даже новые какие-то заразы, они все равно здесь цепляются. Поэтому вот стою и думаю, а почему я так свято верила в то, что